Всем привет! Привет! Я Диана Приписчёв. И сегодня мы открываем Бонстики! бонстиков. Да. Третья серия уже вышла бонстиков, да? Ну что, начнем открывать? Да, вот это. Мы купили вот такой футляр уже для бонстиков, да? Ну что, будем открывать? Да. Первого начинаем? Кто там попался? Показывай. Кстати, в этой серии очень даже необычные бонстики. Давай покажем. Какие они интересные. В виде фруктов и овощей будут, да? Достаешь? Ой. Давай я буду Ой, помогать тебе. смотри. Что это попалось? Это картошка! А у Пташка. меня, смотри, что? Да. Вот. Вот, ну давай. Пим-пим. Сейчас мы его найдем. Давай ищем такого же. А что? Корни, да? Похож. Ставь. А костюмы я не знаю. У нас у него очень много бонстиков, да? А ты? Это у нас, знаешь кто? Что? Скво. Что? Скво. Давай найдем его. О. Правильно, да. А митячий. Так, давай следующего. Вот это. Это? Хорошо. А ты что попалось? Брокколи. Плохо. Брокколи. Похоже на брокколи? А знаешь, как его зовут? Брок. Вот нам нужно. Вот. Правильно. Давай ставим его. Вот так. Это джот. Вот. Это, наверное, буба. Буба. Это черничка. Буба. Вот. Правильно. Давай посмотрим, кто это. Такое вот Бити. Да, правильно. Вот. Да, правильно. Откроем. Вот это. У меня такой. Покажи. Вот такая вот помидорка. Покажи. Вот она. Да, вот она помидорка. А дедушки у меня. Давай следующий. Смотри, как можно еще. Опа! На, доставай. Опять. Что, такой есть у нас? Да. Точно, есть такой. Брокки, да? Вот так. Да, такой. Лепи его на стол. Вот так. Угу. Смотри. Вот, смотри. Давай доставай следующий. Еще вот так. Еще? Давай. Еще? Да. Все, давай достаем. Смотрим, что же у нас там попалось. Не могу. Не можешь? Ой. Смотри, кто маме попался. Вот такой вот шрум попался маме. У меня тут, смотри, опять. Опять такой же, что ли? Вот. Точно такой же, да? Да. Хорошо, мама сейчас поставит шрум. А где у нас шрум? Вот где. Ау! Давай посмотрим, кто маме попался. Вот такой вот Пайни попался. Ой. Опять. Что, опять такой же? Да. Ну что ж ты так открываешь, а? Да. Ай. Тоже. Сдулась. О, доставай, там что-то новенькое. Доставай, доставай. Доставай, показывай. Кто красивый очень. Знаешь, кто это? Онни, да? Не твоими. Опа! Давай, доставай. О! Это салюта. Салют? Да. Маме не повезло. У нас повтор. У нас такая уже есть, да? Смотри. Наверное, тоже такая у нас есть. Покажи, пожалуйста. Не покажу. Покажи, Диана. Да, опять Буба попалась. Хорошо, мама открывай, да? Давай смотрим, что там. А ну, вылазь.
Слушай, маме уже нельзя открывать. Опять такая же. Следующую. Это кто-то новенький. Смотри. Это тоже Буба. Нет, это не Буба. Это яга. Покажи. Яга. Думаешь, виноград? Яблочко. Эплик. Диана, найди яблочко, пожалуйста. Вот она. Правильно. Да. Смотри, кто это. Опять кукуруза попалась. Есть такая у нас? Такие. На. Опа. Вот это стреляет. Все, мама больше не открывает. Маме не везет сегодня. Опять такой же. А вот это тоже. Думаешь, там такой же будет? Наверное, маме надо перестать открывать. И такой у нас есть. Давай ты будешь сейчас доставать. Давай. На, доставай. То повторки все, да? Что-то у нас много повторок сегодня. Да? Опять картошка попалась. И здесь еще есть. И последний доставай. Давай. Покажи, кто там попался. А такого у нас нету. На кого он похож? А вот это. Пинни. Найди мне, пожалуйста, Пинни. Где Пинни? Как ты думаешь, где? Правильно. Ну что, вот это нам сегодня попалось, да? Хотелось бы больше собрать. Ну, собрали вот столько. Тоже неплохо, правда? Всем пока. Май, кистай. Так.